Продолжается техническое перевооружение, точнее укомплектование национальной гвардии Украины. Сегодня мы просмотрели с вами испытания первой партии завезенных из-за границы в промышленных объемах бронежилетов и касок. Эти каски были приобретены на 80 миллионов гривен по специальному контракту у одного из производителей, который поставляет эти средства защиты для формирований НАТО. Деньги были выделены на основе решения СНБО по указанию президента Украины. Правительство из резервного фонда соответствующие средства направило, и мы в итоге оплатили контракт. Особенностью является то, что после принятия Верховным Советом Украины закона отменяющим возные пошлины и НДС на средства защиты, как-то каски, как-то бронежилеты и соответствующие специальные гемопрепараты для военных. Мы на этом контракте сэкономили 20 миллионов гривен, и еще у нас есть сейчас 20 миллионов гривен, мы будем докупать э, эти средства защиты. Я думаю, что по факту вот, первой партии, которую мы имеем сейчас, э, конечно же, образуется все равно дефицит. Мы покроем первую потребность в, в рядах Национальной гвардии и спецбатальонов МВД. Но так как вы видите, что это жилеты совсем другого поколения, э, с кевларом по всему телу, по сути, э, с полной защитой от осколков и хорошо держащую ситуацию, то они будут, конечно же, заменять те бронежилеты, которые на ранней стадии у нас там э, были, которые поставили в том числе и многие волонтеры, спасибо им, которые у нас оставались с прежних времен. И это нормальный процесс. А в какой количестве вы Сейчас эта партия, которая сейчас завезена, это 2000 бронежилетов и 6000 кевларовых касок. Каски это наибольший дефицит у нас сейчас был, и их практически невозможно достать было на рынке свободном. И поэтому это очень хорошо нам поможет. А где выготовление? Это все производство Польши. А почем и бронежилеты? А, я думаю, что мы просто раскроем эту всю спецификацию. Она достаточно сложная из вот этих всех э, привесок, всех этих э, разгрузок и так дальше. Ну, Один комплект стоит около 19 тысяч гривен, получается. Бранжет то есть это довольно, это довольно дорогое удовольствие за счет того, что мы пошли на то, что заказали максимальный комплект со всеми кевларовыми э, вставками, с воротничком. Ну, вы видели все это, ну, короче да, говоря, да. да. Каска тоже не является. Э, простым предметом, который мы видели, которые поставляли волонтеры, многие, потому что им недоступно было такой уровень заказа фабричный. Это эти каски оснащены и всей там необходимой внутренней и соответствующей там шапочкой под нее, и крепежом и так дальше. И в том числе для упором для шеи, ну и так дальше. Вы это все посмотрите. А а каски Кроме того, мы сделали ряд заказов по техническому вооружению. У меня за спиной первые пять кразов по большому контракту, который заключила национальная гвардия с кразом. По-хорошему конечно об этом полторак должен бы сказать. но в чем идея? Эти кразы будут целая линейка модификаций, как простые для перевозки личного состава. И такой раз гораздо лучше, чем автобус, по той простой причине, что автобус уязвим для молниеносного попадания, а крас он несколько все-таки имеет другую модификацию. Таких красов будет целая линейка, я думаю, что дней через 10 мы вас специально пригласим, чтобы вы посмотрели, как эти же красы в версии, эти же красы специальные бытовые машины. Вы увидите так называемые машины Кагуар, это полностью бронированные боевые машины на основе э, КРАЗа. Вы увидите э, первый образец, который нами заказан, машина с таким условным названием Шрек. Очень интересная тоже машина. И мы исходим из того, что базируем э, все наше вооружение на отечественной базе. По той простой причине, что вы знаете, э, нам никто не поставляет вооружение для наших войск. Геополитика здесь играет свою роль, а нам надо приучаться рассчитывать... Э, на себя поэтому здесь мы увидели сегодня первые пять кразов мы увидим кроме кразов еще боевые машины дозор производства харьковского завода мы увидим еще к поставке для национальной гвардии бтр 3 и бтр 4 кроме того правительство приняло решение до конца года мы получим средства защиты для авиации, для вертолетов и самолетов, защищающие от ПЗРК. Короче говоря, мы вооружаемся, мы укрепляемся, потому что нет больше гарантии мира, чем, чем уверенная сила.